Дорогие друзья, представьте, что вы на самолете прилетаете в столицу Финляндии, в Хельсинки, и вместо ожидаемого европейского города видите серый унылый провинциальный городок с памятниками Ленину, мусорками. Видите, тут стоят хрущевки, пятиэтажки, девятиэтажные дома обшарпанные. Что бы вы почувствовали? Парадоксально, но если бы виток истории повернулся слегка иначе, то то, что я сейчас сказал, было бы не моей фантазией или каким-то вымыслом, а суровой реальностью. Именно об этом данное видео. Сейчас я нахожусь на главной площади Хельсинки, на Сенатской площади финской столицы. И знаете, находясь здесь, вот в центре Хельсинки, я чувствую, что я нахожусь не в европейской столице, не в финском городе, а в Санкт-Петербурге. Архитектура и булыжные мостовые этой площади Сенатской и окрестностей, она очень напоминает питерскую. И вот интересно, что, как мы знаем все из истории, что Финляндия действительно в 19 столетии и в начале 20 века она была частью Российской империи, но впоследствии стала независимой. И в этом видео мы как раз посмотрим альтернативный вариант. Такая некая фантазия на тему того, как было бы, если бы Финляндия оставалась частью Советского Союза, а впоследствии России. Но давайте вначале обратимся немного к истории. Начало 20-го столетия в Финляндии началось не очень спокойно. В 1904 году в здании правительства Государственного совета с финским политиком Евгеном Шауманом был убит Николай Бобриков, вице-губернатор, который стремился к тому, чтобы Финляндия оставалась частью России и Российской империи. И, конечно, это принесло некоторый разлад в отношении России и Финляндии. Стоит отметить, что в тот период у Финляндии уже были свои автономные права и был свой парламент, свои законы. В конце концов наступил кровавый 1917 год, вспыхнула февральская революция, в результате которой 2 марта император Российской империи Николай II отрекся от престола, потому что не смог справиться с хаосом и беспорядками, которые уже бушевали в стране. И к власти в России вступило временное правительство. Затем случилась Октябрьская революция, и к власти уже пришли большевики во главе с Владимиром Ильичем Лениным. И вот в этом вот беспорядке и хаосе Финляндия сумела каким-то образом отделиться и стать независимой. Случилось то, что финский народ с нетерпением ждал многие-многие десятилетия. Страна стала независимым государством. Но интересно, что если бы в тот момент Финляндия не вошла в это окошко свободы, то она стала бы частью СССР, Союза Советских Социалистических Республик. И история сложилась бы для нее уже совершенно иначе. Став частью огромного Советского Союза, Финляндия получила бы новое имя. И с той поры, скорее всего, очевидно, как и другие страны, например, страны Прибалтики, Финляндия получила бы название Финская ССР, Финская Социалистическая Республика. Трудно сказать, были бы рады финны этому факту или нет, но как есть, так есть. Но тут немаловажен один факт, что экономика страны Финляндии на тот момент была более развитой, чем другие присоединившиеся к Советскому Союзу стран. И, конечно же, таким образом страна бы, и эта вот республика финская, она бы послужила бы некой витриной для западного мира, и туристы, дипломаты, которые приезжали бы в Советский Союз через Финляндию, через Хельсинки, они бы видели не ту жизнь, которая царила в провинциях и в деревнях. Они бы видели эталонную, может быть, да, такую показательную жизнь. Что-то подобное творилось в тот момент в Москве и в Ленинграде. И, конечно, уровень доходов у местного населения был бы значительно выше, чем у большинства других областей и республик. Помимо этого и качество жизни, качество зданий, качество всего инфраструктуры здесь было бы на голову выше. И, конечно же, это такая неплохая была бы пыль в глаза другим государствам, создавая такую некую иллюзию того, что страна, Советский Союз процветает,
и ничто ему не страшно. Интересно, конечно, как Швеция бы на тот момент относилась бы к Финляндии, да, если бы это случилось. Шведы и так слегка свысока смотрят на финнов и на Финляндию, понимая, что как бы их история и их роль в мировой истории, она более значима, чем финская, да. И если бы случилось так, что Финляндия еще присоединилась к Советскому Союзу, то это было бы дополнительным поводом для насмешек. Сегодня Финляндия является одной из самых развитых и экономически стабильных стран Европы и Евросоюза. Эта страна уже 9-й год подряд входит в список самых счастливых стран мира. Хотя, если честно, по людям не всегда это заметно, но все же статистика есть статистика. И действительно, уровень зарплат, доходов у граждан Финляндии значительно выше или чуть выше, чем у многих стран Европы и мира. Но если бы 1917 год не был бы для Финляндии столь успешным, и она не отделилась бы, то сейчас это была бы страной, вернее, республикой при Советском Союзе, при СССР. Разумеется, товары в основном здесь были бы советские. И что касается, кстати, морского сообщения, то не факт бы еще, что между Финляндией, Хельсинки и Таллином, например, было бы такое же сообщение, уж тем более пассажирское. Если бы какие-то корабли были, то это были бы не такие бы комфортные корабли, как сегодня. Скорее всего, это были какие-нибудь старые судна. И, конечно же, цены на переправу, например, из Хельсинки в Таллин, цена бы была бы значительно выше. Сегодня можно доплыть иногда даже за 7 евро, и у меня на канале есть видеоролик, вы можете его здесь посмотреть, где я за 7 евро доплыл в Таллин. Что касается образования, то, конечно, это была советская система образования. И, конечно же, на уроках истории с гордостью говорили, какая у нас великая страна, наш великий Советский Союз. При Советском Союзе в Финляндии вряд ли бы построили метро, потому что по внегласному правилу метро строили только в тех городах, количество населения которым достигало миллиона и больше, а Хельсинки на сегодняшний день это всего лишь 600 с лишним тысяч жителей. Не было бы Олимпиады 1952 года. И, конечно же, при советской власти у финнов уровень доходов был бы не настолько хорошим. Он был бы стабильным, он был бы, может быть, достаточным для того прожиточного минимума, чтобы было что покушать, было что надеть на себя, или там сходить в кино, купить мороженое. Но это был бы максимум. Еще, как вы знаете, финны очень трепетно относятся к природе, к окружающей среде. И качество воздуха здесь, конечно же, очень хорошее. И интересно, насколько бы он был бы чистым, если бы Финляндия была частью Советского Союза и России. Сомневаюсь я, что, конечно, это было бы так. И, конечно же, уж тем более сомневаюсь, что парки и лесные зоны, прогулочные велодорожки здесь были бы вот настолько популярны. Но, к счастью для финнов, и все финны все поголовно рады, что Финляндия не стала Советским Союзом, а стала независимой. Язык и культура. Нельзя не затронуть две этих сферы, и можно точно сказать, что финский язык, он, безусловно, сохранился бы не в таких бы масштабах, и разумно предполагать, что преобладал бы русский язык. Именно он был бы главным языком в образовании, в школах, в институтах, в детских садах, на работе. Финский язык играл бы скорее больше какую-то традиционную роль, то есть сохранение традиций, истории, культуры, местного населения, той памяти, которая осталась бы о былой Финляндии. Как и до революции 17 года, здесь сохранились бы вывески на русском языке. Скорее всего, они были бы смешанные, как в Прибалтике в советское время, были бы и на русском языке, и на финском языке. Названия улиц дублировались бы, как это было раньше, на финский и русский язык. Культура и искусство здесь напоминало бы ту же Прибалтику, где смешались как русские художники, артисты, архитекторы, так и местные. Конечно же, здесь в кинотеатрах бы крутили советское кино, это было очень здорово, хотя были бы и финские фильмы, это тоже было бы интересно смотреть, переводить их. Ну и, безусловно, представьте, что здесь была популярная российская музыка, вокально-инструментальные ансамбли, которые гремели, как говорят, из каждого утюга в советское время, из радиоприемников, на пластинках. Ну, как бы то ни было, одно можно сказать, что это было бы интересно наблюдать, и в этой альтернативной реальности было бы интересно побывать и увидеть, как бы это было воочию. Сегодня мы можем это только представлять, но если бы не неуловимый ход истории, жизнь сложилась бы совершенно по-другому.
Вот теперь представьте, наступает 1991 год. Ну, может быть, молодежь 20-летняя типа меня не помнит этого, но тем, кому за 30, больше 30, они знают о том, что в этом году случился распад Советского Союза. И ряд республик, которые принадлежали Советскому Союзу, такие как Литва, Латвия, Эстония, например, они отделились и стали независимыми государствами. Финляндия, если бы она была до этого периода частью Советского Союза, скорее всего, и я уверен, тоже захотела бы отделиться и в итоге тоже присоединилась к Европейскому Союзу. Но, конечно же, разумеется, в данном случае вступление в тот самый Европейский Союз не было бы таким приятным, как вот нынешняя Финляндия, да, потому что стартовый капитал, экономический потенциал был бы не столь велик, не таким большим. И, конечно же, скорее всего бы Финляндия в Евросоюзе была бы на уровне как раз стран Прибалтики. Но в любом случае это была бы интересная страна для туристов, для жителей России. Но, наверное, и так же, как и Прибалтика сегодня, так и Финляндия в том случае тоже наверняка не очень дружила бы с Россией, с новой Россией. И уж тем более эти отношения были бы не очень теплыми, учитывая нынешнюю ситуацию, нехорошую ситуацию с Украиной. И вот представьте себе всю эту альтернативную реальность. Вы приезжаете в Финляндию, въезжаете в центр Хельсинки, и вместо привычной европейской архитектуры видите советские постройки, хрущевки, пятиэтажки, девятиэтажки, мусорки, пьяниц, валяющихся рядом с этой мусоркой, бездомных кошек, собак. Все это не холодная страна на севере Европы, именуемая Финляндией, а часть огромного государства под названием Советский Союз. Как видим, сценарий, о котором я рассказал в данном видео, так и не был реализован. Возможно, к счастью. В любом случае, Финляндия стала независимой, Финляндия стала процветающей страной, которую обязательно нужно посетить каждому из вас. Очень хочется надеяться, что граница с Россией рано или поздно снова откроется, и потоки россиян, туристов, которые любят Европу, любят Скандинавию, снова приедут сюда и вновь будут наслаждаться этим удивительным городом и этой потрясающей страной Финляндии. Любая история и любая жизнь состоит из «если». Если бы не одно событие, если бы не один поворот, так вот история Финляндии состоит из многих «если». Если бы она бы не была бы частью Российской империи, она оставалась бы частью Шведского королевства или какого-то еще. Если бы она не стала независимой, она стала бы частью Советского Союза. Но сегодня Финляндия независимая, развитая страна, в которой приятно находиться, куда едут тысячи туристов ежегодно. Страна приятная, с множеством достопримечательностей и множеством красивых природных мест, таких как вот это место. Дорогие друзья, я надеюсь, вам понравилось это видео. Вы можете подписаться на канал, поставить этому видео лайк. Вы также можете написать в комментариях, как вы видите альтернативную историю Финляндии, что было бы, если бы она оставалась частью Советского Союза. И уж тем более интересно узнать, какой бы была Финляндия, если бы она принадлежала сегодняшней России. На моем канале вы можете посмотреть другие видео про Финляндию, про Хельсинки, про русский Хельсинки и также мои другие видео о других странах и моих путешествиях. Ну а сейчас я вам говорю пока и до новых встреч, и до новых видео. Всего доброго вам!